Приветствую вас, дорогие друзья. Мы отходим потихоньку от праздников, от выходных, от бесконечных тусовок, которые длились у нас сколько? 5 дней. И вот решил я, и Ленка решила, и Катька решила поделиться этой прекрасной сочинской погодой возле моря. У нас сегодня градусов, наверное, 17-18. Вот. Днем даже в футболке было прям жарко. Поэтому я предлагаю вам посмотреть немножко на морешко, порадоваться за нас и, возможно, захотеть приехать сюда и также погреть жопу свою. Вот. Помахай ручкой, Катя. Вот, у нас тут релакс. Пляж, конечно, не самый топовый, но зато здесь хотя бы недалеко от нашей квартиры, которую мы снимаем. Да и, в принципе, пофигу, где сидеть и наслаждаться этим январским днем, вообще не холодным. Так не хочется возвращаться назад в зиму, в Питер. Вот, поэтому у нас еще 4 дня, и у нас от этого настроение приподнятое пока еще. Ну, в принципе, все. Это было просто пару минут такого видео. Еще будет вставочки всякие красивые. Не выключайтесь. И я думаю, что завтра запишу по поводу салюта в Бангкоке, который был. Я нашел видео. Вот, в принципе, можно будет вместе посмотреть. А так все. Покедово. Девчонки говорят тоже Покедово. И чайки говорят Покедово.